Всем привет! Хочу сегодня поделиться уникальным рецептом, который спасает от самого сильного гриппа. Вот примерно как это выглядит. Пол-литра молока. Пол-литра молока. И чайную ложку сливочного масла. Столовую ложку самый обычный простой зеленый чай. И соль по вкусу. Молоко почему пол-литра? Я как бы кипячу сразу на утро и перед сном, чтобы выпить. И ставим на огонь до полного закипания. Потом накрываем крышкой и ждем, пока полностью целебные свойства